моя. Ветра нет, дождя нет, снега нет, только солнышко светит. Вдруг вижу, крадется куда-то кошка. Куда, думаю, кошка крадется? Любопытно мне стало. И я осторожно за кошкой пошел. Вдруг кошка! Прыг! Гляжу, у нее в зубах птичка, воробушек. Я хватит кошку за хвост и держу. А ну отдай птичку, кричу! Сейчас же отдай! Отпустила кошка птичку и бежать. Принесла птичку хвост. Кусочек хвоста у нее оторван. Ребята окружили меня, кричат: глядите, птичка, живая птичка! Учитель говорит: кошке птичек за горло хватает, а сейчас той птичке повезло. Ей кошка только хвост повредила. Просит меня подержать дай, но я ее никому не дам. Птички не любят, когда их держат. Положила я птичку на подоконник, обернулся, а птички нет. Ребята кричат: лови, лови! Улетела птичка. Но я не горевал, ведь я спас ее. А это самое главное. Пуговицу себе сама пришила. Правда, я ее криво пришила, но ведь я ее сама пришила. А меня мама просит убрать со стола, как будто бы я не помогала своей маме. Я ведь пуговицу себе сама пришила. А вчера вдруг дежурной назначили в классе. Очень мне нужно дежурной быть. Я ведь пуговицу себе сама пришила. А они кричат: на других не надейся. Я ни на кого не надеюсь. Я все сама делаю. Пуговицу себе сама пришила. Эх! У тебя правда нога болит? Никакая нога у меня не болит. А у тебя правда в животе колет? Ничего у меня в животе не колет. Ловко мы с тобой в классе остались. Ребята там на физкультуре прыгают, а мы с тобой сидим. Красота! Эх, хорошо просто так в классе сидеть. А давай через парты прыгать. Давай! Я подсказку жду. А Маша видит собаку Лукьяна и говорит тихо вслух: Лукьян, Лукьян. Я думала, мне подсказали. И повторяю: Лукьян. При чем тут Лукьян? Спросил учитель. Учитель сердито смотрит на меня. Я сердито смотрю на Машу. А Маша спокойно смотрит в окно. Отвернулся учитель, а я раз и под парту. Только заметит учитель, что меня в классе нет, ужасно, наверное, удивится. Станет спрашивать у всех, куда я делся. Вот смеху-то будет. Уже полурока прошло, а я все сижу. Когда же, думаю, он заметит, что меня в классе нету? Кашлянул я. Никакого внимания. Да не могу больше сидеть, да еще все время Сережка ногой тычет в спину. Не выдержал я, не досидел до конца урока. Вылезаю и говорю: извините, Петр Петрович. В чем дело? Ты к доске хочешь? Нет, извините меня, я под партой сидел. Ну и как там? Удобно сидеть под партой. Ты сегодня сидел очень тихо. Вот так бы всегда,
Меня ставят в пример как лучшую ученицу. А однажды вот что случилось. Я не выучила урока и вообще ничего не могла ответить. Весь класс пришел в удивление, и все мальчики и девочки подумали: Вот это да! Учитель строго взглянула на меня. Объясни мне, что это значит? Я заплакала и объяснила все по порядку. У нас большое несчастье. Мама передвигала комод, а братик сидел на полу. Он крутил волчок. Волчок закатился под комод, а братик полез за волчком. И мама ему прищемила живот. Братика увезли в больницу. Все плакали очень сильно. И я не могла учить урок. Все мальчики и девочки подумали: Вот это да! а учитель сказала Но если это такое дело, это совсем другое дело. и погладила меня по голове. До свидания, до свидания. Через несколько дней учительница встретила мою маму. Она ей говорит: Ах, у вас такое несчастье. Вы придавили сына комод. Мы вам все сочувствуем. что вы, сказала мама. У меня нет ни комода, ни сына, у меня только дочка. Мне про это рассказывать даже не хочется. Но я все-таки расскажу. Все думали, я и вправду больная, а флюс у меня был не настоящий. Это я промокашку по щеку подсунула. Вот щека и раздулась. И вдобавок гримасу состроила. Вот, мол, как зуб у меня болит. И мычу слегка. Это я все нарочно сделала, чтоб урок не спросили. И Анна Петровна поверила мне. И ребята поверили. Все жалели меня, переживали, а я делала вид, что мне очень больно. Анна Петровна сказала: Ну иди домой, если у тебя так зуб болит. но мне домой совсем не хотелось. Языком промокашку во рту катаю и думаю: здорово обманула я всех. Вдруг Танька Ведеркина как заорет: смотрите, смотрите, у нее флюс на другой стороне. Нарисовала Маша рисунок. Вот это конь. Твой конь больше на обезьяну похож. Это и есть обезьяна.
сказала, что это конь. Я нечаянно сказала, что это конь. Может быть, это не обезьяна? Может быть, говорит Маша. Как же ты сама не знаешь, что рисовала? Может быть, ты утюг рисовала? Какой утюг? Удивилась Маша. Который у нас в кухне стоит. Ага, утюг, говорит Маша. Ты уверена, что ты утюг рисовала? А что? Насторожилась Маша. Может быть, это не утюг, может, что-нибудь другое, например, курица или верблюд. Маша подумала и говорит, может быть. Так, что же это? Курица, верблюд, утюг? Маша сказала, я хотела нарисовать обезьяну, курицу, верблюда и утюг, но не успела. Не успели приехать в пионерлагерь, а уже тихий час. Не хочется человеку спать. Так нет. Спи, хочешь, не хочешь. Книжку и то почитать нельзя. Стал я напевать. Напевал, незаметно уснул. А за ужином думаю, ага, а вот оно что. Чтобы заснуть, надо что-нибудь спеть. На другой день я как только лег, так тут же запел. Я даже сам не заметил, как стал так громко петь, что прибежал наш вожатый Витя. Расцветали яблони, груши, были туманы над рекой, а выходила. Это что еще за певец такой? Я ночью спать не могу, вот поэтому напеваю. А если все запоют, тогда что будет? Ничего, говорю, не будет. Тогда сплошное пение будет, а не сон. А может, тогда все уснут? Ты не выдумывай чепуху, а закрой глаза и спи. Ну не могу я без песни спать. У меня без этого глаза не закроются. Закроются, говорит. Вот увидишь. Нет, не закроются. Я себя знаю. Почему у всех ребят закрываются, а у тебя не закроются? Потому что я так привык. А ты попробуй. Не вслух пой, а про себя. Так еще быстрее уснешь. И товарищей не разбудишь. Стал и петь про себя. Пел разные песни и незаметно уснул. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. На другой день мы на море пошли. Купались, в разные игры играли. Потом на винограднике работали. А перед сном я забыл песню спеть. Когда сам уснул, совершенно неожиданно. Совершенно внезапно. Вот это да. Папа! Валю не знает, она всегда опаздывает на линейку. А тут вдруг да и сигнал появилась. Стоит одна, улыбается, не шелохнется, руки по швам, ждет звука горна. Удивляются ребята. Да! Удивляется вожатый. Да! Только Валя не удивляется. Ей сегодня опоздать нельзя. Она вчера помогала на кухне, начистила целый таз картошки. Сегодня ей благодарность вынесут. Я вообще вратарь неплохой. А тут вот случилось такое. Стою я в воротах. Вдруг гляжу, Таня идет. Я сразу вратарскую позу принял. И одной рукой от солнца защищаюсь. Я ведь из-за солнца все. Солнца-то не было. Я из-за позы все. Вдруг мне бац, гол забили. Я прыгнул поздно. Эх ты! На уроке Таня записку мне пишет. Ты очень здорово падаешь. Ох, и разозлился
говорит. Зря месяц с ней не разговаривал. Туфли раз на шкаф, бананку на кровать. Мама уберет. Постою у зеркала, спою, ведь мне актрисой быть. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, калинка, калинка моя. А, доченька пришла. Где ты? Я здесь. Обедать мне пора. Мама ее обнимает и тихонько в ушко напевает. Все здоровы. Я, мы, ты, если руки вымыты. Эти строчки с плаката. А плакат на стене, но он совершенно на меня не действует. А я в море купалась. Ну, в море, так в море. Хотя она врет. Да и море причем. Но мама ей не стала противоречить. Вы же знаете Катин характер. Нет, еще не знаете. Узнаете. Подружка из улицы кричит: Катя! Я из дивана отвечаю: чего? Иди сюда! Зачем? Пойдем куда-нибудь. Куда? Не знаю. Не могу я вас больше слушать. Я заснуть не могу. Пошла бы, спросила, что у нее там такое произошло. Я босиком на балкон сходила. Я одета. Так оденься. А мне лень. Неохота вставать. А у меня голова разрывается на части. Что же она, так и будет кричать до утра? Покричит и перестанет. Да, она уже ушла. И тут снова Катя! Эх, Катя, Катя! Танька ничему не удивляется. Она всегда говорит: вот уж неудивительно. Даже если бывает, удивит. И удивительно. Я вчера на глазах у всех перепрыгну через такую лужу. Никто не мог перепрыгнуть, а я перепрыгнул. Все удивились, кроме Тани. Подумаешь, ну и что? Вот уж неудивительно. Он все старался ее удивить, но никак не мог удивить, сколько не старался. Он из рогатки попал в воробышко. Научился ходить на руках, свистеть с одним пальцем во рту. Она все это видела, но не удивлялась. Я изо всех сил старался. Что я только не делал. Залезал на деревья, ходил без шапки зимой. А она все не удивлялась. Однажды я вышел с книжкой во двор, сел на лавочку и стал читать. Я даже не видел Таньку, а она говорит: Удивительно. Вот не подумала бы. Он читает. Удивительно. Вот не подумала бы, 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 он читает. Удивительно. В конце лета все во дворе собрались. Петька сказал: я иду в 1 класс. Вовка сказал: я во 2 класс иду. Маша сказала: я в 3 класс иду. А я? Спросила маленькая Лида. Выходит, я никуда не иду. И заплакала. Но тут Лиду позвала мама, и она перестала плакать. Я к маме иду. И она пошла к маме.
кино, то Андрюша был тогда вместе с ним. Да! А когда они принесли в класс кошку, и учитель спросил, кто из них это сделал, то Андрюша сказал. Это Славик сделал. А Славик сказал. Это все Андрюша! Это Славик сделал! Это все Андрюша! Что из-за фамилии происходит? Я по алфавиту, первый в журнале. Чуть что, сразу меня вызывают. Вот у Вовки Яукулова все пятерки. Жди, пока его вызовут. А с моей фамилией пропадешь. Стал я думать, что мне предпринять. За обедом думал, перед сном думаю. Никак ничего не могу придумать. Я даже в шкаф залез, чтобы мне не мешали думать. Вот в шкафу-то я это и придумал. Прихожу в класс, заявляю ребятам, я теперь Яндреевым стал. Да мы давно знаем, что ты Андреев! Не Андреев, а я Андреев. На я начинается. Я Андреев. Ничего не понятно, какой же ты я, Андреев, когда ты просто Андреев. Таких фамилий вообще не У бывает. кого бывает, а у кого не бывает. Позвольте мне это знать. Удивительно, говорит Вовка. Почему ты вдруг Андреевым стал? Еще увидите. Подхожу к Александре Петровне. Вы знаете, у меня такое дело. Я теперь и Андреевым стал. Нельзя ли изменить на я? Что за фокусы? Это совсем не фокусы. Для меня это очень важно. Я сразу отличником стану. А, так вот оно что. Тогда можно. Иди, Андреев, урок отвечать. Всем спортсменам раздолье, коньки, лыжи и прочее. И летом хорошо спортсменам. Хочешь плавай, хочешь в футбол играй. А осенью нет ни снега, ни солнца. Настроение у многих скверное. Начинают грустить и бездельничать. Дома сидят сложа руки и смотрят в окно. А за окном дождь и ветер. И вот они дома сидят и грустят. Один говорит: эх, зимой хорошо. А другой: эх, вот летом. И продолжают смотреть в окно. Один мой знакомый любил коньки. Зимой он на коньках катался, а осенью смотрел в окно и ждал зимы. Так вот однажды он смотрит в окно и видит, бегут по асфальту мальчишки. Бегут по асфальту мальчишки. Их человек 50 бежит или больше, хотя никакого снега нет. Самая настоящая осень, кое-где даже лужи. А им хоть бы что, ноль внимания. Они все в спортивных костюмах и без всяких коньков. За мальчишками радостный песик скачет, и сюда постоянно мальчишек лает. Тогда мой знакомый что сделал? Первым делом он от окна отошел, вторым делом он вышел на улицу, а в-третьих он пробежал вокруг дома 5 раз. Хотя и без коньков, а все же давно бы так. Сеня и его сосед по парте не заметили, как вошел учитель. Сеня нарисовал на ладони себя и показал соседу. Это я сказала. Похоже? Ну, насколько нет. У тебя не такие уши, А какие же у меня уши? как у осла. А у тебя нос, а как у бегемота? А у тебя голова, как еловая шишка. А у тебя голова, как ведро. А у тебя во рту зуба нет. А ты рыжий. А ты селедка. А ты Воли хвост. А это что значит? Воли хвост и все. А ты первердер. Значит, что ты первердер. А ты дыр-быр-ты. А ты фыр-фыр. А ты... А ты з. А ты, сказал я, и увидел рядом учителя. Хотела бы я знать, спросил учитель, кто же вы все-таки такие?
сразу запомнишь. Однажды Вовка песню пел. Он сам всех слов не знал. Так он пел другие слова, какие попало. И никто ничего не заметил. Вот на песне я тоже слов не знала. Учитель вызвал меня эту песню спеть. Я подхожу к учителю и говорю: пожалуйста, я вас прошу погромче, а то мне слышно не будет. А про себя думаю, он не услышит, что я буду петь, а я буду петь, что попало. Он посмотрел на меня и сказал: с удовольствием, и заиграла всю силу. А я тихо запела. Пела всего 2 слова: козел-баран. Только мотив я верно пела, а слова были козел-баран. Козел-баран, козел-баран. Учитель не остановил меня, он не сделал мне замечания. Только когда я опять кончила, он спросил: хорошо было слышно? Хорошо, говорю, очень даже. А теперь я буду играть тихо, а ты пой погромче. Только, пожалуйста, без козла и без барана, конечно. Козел-баран, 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 козел. Козел-баран, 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 козел. Ребята работали, а Петя сел на ступеньку и так сидел. Очень нужно работать, но сидеть надоело. Он кошку увидел, поймал ее, показал кошке шиш, посвистел кошке в ухо, подул на нее, скорчил несколько рож, спел 3 песни, язык показал. Она его цапла по языку, он сразу петь перестал. Заорал, кошку выпустил и помчался к ребятам. Лучше поздно, чем никогда. Ты опять завтракаешь на уроке? Я быстро спрятала завтрак в парту. Что будет, говорит учитель, если все будут завтракать на уроке? Класс зашумел, потому что каждый хотел сказать, что тогда будет. Коля сказал: всем весело будет. Миша сказал: жива не будет. Маша сказала: все сытые будут. А чего не будет? Спросил учитель. Класс молчал. Чего не будет, никто не знал. Уже сам учитель хотел ответить, как вдруг кто-то крикнул: Урока не будет! Ура! Абсолютно верно, сказал учитель. На ручке были выгравированы золотые слова «Алле в день рождения от папы». На другой день Алла со своей новой ручкой пошла в школу. Она была очень горда, ведь не у каждого в классе была золотая ручка с золотым пером и золотыми буквами. А тут учительница забыла дома свою ручку, попросила на время у ребят. Алла первой же протянула свое сокровище и при этом подумала: Мария Николаевна обязательно заметит, какая замечательная у меня ручка, прочтет надпись и скажет что-нибудь вроде:
каким красивым почерком написано. Или какая прелесть. И тогда Алла скажет: а вы взгляните на золотое перо, Мария Николаевна. Самое настоящее, золотое. Но учительница не стала разглядывать ручку и ничего такого не сказала. Она спросила уроку Аллы, но она его не выучила. И тогда Мария Николаевна поставила в журнал 2 золотым пером и вернула ручку. Алла, растерянно глядя на свое золотое перо, сказала: как же так получается? Вот так получается. Ты о чем, Алла? Не поняла учительница. О золотом пере, сказала Алла. Разве можно ставить 2 золотым пером? Значит, сегодня у тебя не золотые знания. Выходит, папа подарил мне ручку, чтобы мне ее 2 ставили. Вот это номер! Какой же это подарок? Учительница улыбнулась и сказала: ручку тебе папа подарил, а сегодняшний подарок ты себе сама сделала. Тогда мы собрались во дворе, стали цепочкой, взявшись за руки, и никого не пускали в ту зону, куда снег падал. Когда люди в эту зону шли, не подозревая об опасности, мы хором кричали: «Сюда нельзя! В обход!» Все люди шли в обход. На Ваську небольшой кусок снега сел, кружился в воздухе и прямо Ваське на голову опустился. Васька только тряхнул головой, и этот снег на его голове растаял. Он потом все повторял, но своей головой защитил других. Нескромно, я считаю, такие вещи заявлять. Тоже мне, как будто это был громадный кусок льда. Нас вовсю дворник гнал, а мы не уходили, так до конца помогали. А дворник говорил, что мы мешаем. Как же так? Не может этого быть. За спину руки. Пусть все видят мою рубашку, которую мне сегодня купили. Я ходил по двору взад-вперед, поглядывая на окна. Шел с работы мой старший брат. О! Сказал он: какая прелесть! Только смотри, не простудись. Он взял меня за руку, привел домой и надел рубашку поверх пальто. Теперь гуляй, сказал он. Какая прелесть! Новый год 15 часов приходил, а я в это время всегда уже спал. Прошло столько новых годов, а я ни одного не видел. И мама видела, да, и тетя Вера, да. А я спал, а просыпался утром, и мне мама дарила подарки и говорила: ну вот, Новый год. Но я-то знал, что он ночью был, а сейчас его нету. Я спрашивал маму: ты его встретила? Мама мне говорила: встретила. И ты его видела? Мама смеялась. Конечно, видела. И папа видел? Да. Тетя Вера? Да. Так мне обидно было. Я представлял себе Новый год в большой шапке-ушанке и в валенках, как на новогодней открытке. В 12 часов он стучится в дверь, все его встречают, обнимаются с ним, хлопают по плечу Новый год и говорят: наконец-то приехал! Он достает из мешка подарки, все дарит кому что надо и говорит: я спешу, меня ждут в других квартирах. Все провожают его до угла, а потом возвращаются и идут спать. Вот так я представлял себе Новый год. Как старался не заснуть в Новый год, а каждый раз засыпал где попало. А просыпался в кровати, и рядом были подарки. Моя сестра раньше меня встретила Новый год, несмотря на то, что она меня младше. Она, чтобы не заснуть, вот что сделала.
Она залезла под стол. Сначала она там, конечно, заснула. А когда все сели за стол, стало шумно, и она вылезла. И вы знаете, что она мне сказала? Она мне сказала... Его не было. Как так не было, спросил я. Очень просто. А ты там не спала под столом? Вот еще, говорит сказка, бой часов был, это верно, а Нового года не было. Как только все стали кричать, с Новым годом я вылезла. Кого же вы тогда встречали? Новый год, говорит сказка. Как же так? Разве так в жизни бывает? Если ты, например, меня встречаешь, то ты же видишь, что ты меня встречаешь. А то иначе как же ты меня встречаешь, если ты меня не встречаешь? Там увидишь, на будущий год увидишь. Никакого там Нового года не будет. Бой часов будет, а Нового года не будет. Все-таки ты спала под столом и сквозь сон слышала бой часов. А Нового года не видела. Я не спала, говорит Катька. Почему же ты его не видела? Его не было. Ты просто спала, говорю, вот и все. На этом наш спор закончился. Она обиделась и ушла. И хотя она на меня обиделась, все равно я думала, что она там спала. И не видела Нового года с подарками. Вот так я представлял себе Новый год, когда был совсем еще маленький. Сначала купили сразу 2 елки. Одну елку папа, другую мама. Потом пришел дядя Миша с елкой. Дядя Миша сказал: эх, какая досада. 3 елки нам ни к чему, сказал папа. Бог троицу любит, сказала бабушка. Бога нет, сказала я. Бесхозяйственность, сказала мама. Только мама это сказала, как вдруг ходит дедушка с елкой, а за ним дядя Нюша с елкой. Ура! Крикнула я. 5 елок! Я расстроилась, говорит тетя Нюша. Я хотела сделать вам сюрприз, а тут столько елок. Что же делать? Куда мы денем эти елки? Придется предложить соседям. Как это так? Говорит дядя Миша, я принес елку Тане, и вдруг я соседям отдаю. Я очень обижен, говорит дед. Я принес елку внучке и не пойму, при чем здесь соседи? И я, сказала тетя Нюша, и не отдам свою елку соседям. Я принесла свою елку племяннице. Пусть она скажет, довольна она елкой. Конечно, довольна, крикнула я. Ну, только попробуйте. Елка ее. Я купила елку первым. Я выбирала ее 2 часа. И я покупала ее дочке. И я не хочу об этом слышать. Тем более я, сказала мама. К тому же моя елка лучше всех. Это, по-моему, сразу видно. Ну уж нет, сказала тетя Нюша, моя елка лучше. Вы только понюхайте, как она пахнет. Дядя Миша смахнул елкой так, что заведено бонус веткой. Бабушка тихо смеялась в углу. Наконец всем надоело спорить. Я сказала, что мне нравятся все 5 елок. Вот и прекрасно, сказал дядя Миша. Елки Танины, она довольна, так в чем же дело, я не пойму. Все согласились с дядей Мишей и начали устанавливать елки. Правда, это было не так уж легко сделать, но в конце концов елки установили и принялись вешать игрушки. Правда, игрушек было мало, но в конце концов я была очень довольна. Все 5 елок в одной квартире. Это же целый лес. Потом пришел Вовка взглянуть на елки. Потом пришла Алька из 5-й квартиры. Потом пришли Ленька с Васькой. Каждому я подарила по елке. И мне осталась одна елка. Я все ходила вокруг нее и любовалась ее. А потом представила, как стало пусто в том месте, где росли целых 5 елок. Их вырубили для меня специально. На следующий год я вырасту большая. И не нужно мне будет ни одной елки. Хотя и сейчас я уже не малышка. Жду окончания урока и смотрю со двора в окно класс. Мой папа стоит у доски, что-то пишет. Я вижу весь класс. Вон сидит толстый мальчишка. Я вижу, как он лезет в парту.
Стучит он не так, что громко, но я слышу стук. А вон скорчил рожу мальчишка. Потом вдруг запел. Поет он не так, чтоб громко, но я слышу, как он поет. А папа стоит к ним спиной, на доске что-то пишет. Он, наверное, не слышит ни стука, ни песни, не видит, как толстый ест булку. Мальчишка поет все громче. Вот папа кончил писать. Он повернулся к классу, убрал с лба волосы, положил мел. Стук и пение прекратились. Только толстый мальчишка жует. Он не может жевать свою булку. Еще бы. Правда, булка не очень большая, но сразу ее не жуешь. «Все поняли?» — говорит папа. «Все!» — кричит толстяк. Хотя он ничего не понял. Он совсем ничего не слышал. Он совсем не смотрел на доску. «Все списали!» — говорит папа. «Все!» — кричит толстый мальчишка. Он почти жевал свою булку. Я не думаю, что он что-то списал. Запишите задание на дом. Папа диктует задание, но записывают не все. Я же вижу, кто записывает, а кто не записывает. Я отхожу от окна. Мне не хочется, чтобы папа меня увидел. Не знаю сам почему. Сейчас будет звонок, папа выйдет. Я жду папу возле дверей. Я часто сюда прихожу. Жду здесь папу, и мы вместе идем домой. Скоро и я пойду в школу. Неужели я точно так же на уроках не буду слушать учителя, а вот так вот стучать крышкой парты, сувать булку в рот и петь песни? Нет, ни за что на свете. А вот и папа. Мы с ним обнимаемся и вместе идем домой. Все, а ну, мальчики, подвиньтесь. Дайте, Тима, иди сюда. Они все С другой стороны. С другой стороны. Кто там сзади? Давай, встань. Ребята, встаньте вот мне. Нет, так я тебя не увижу. Да. Для фотографий? Да. Да, девочек вперед. Девочек на ступеньку. Или как? Смотри, вот так. Девочки сзади, которые. Спуститесь вперед. Да. Вот так вдоль встаньте. Молодец, Леночка. На ступеньки. На ступеньку ниже. Маша, проходи. Ты была посередине. Лена, проходи. Да. Еще проходи. Смотри, боже мой, да что ж вы прямо как... Это мы не ставили просто, поэтому... Я чуть не убил. Да. Мы только что ставили, помним, куда хотите, а так нет. Все? Да. Улыбятся все? Да. Смотрим камеру. А в какую камеру смотреть? Все, Валерия. Они правда нет. У меня глаза туда-сюда бегают. Смотри, вот туда. Есть? Да. Так, нет, не Не расходимся. расходимся. Стоит. Олег Александрович, подойдите к нам, пожалуйста.
учите наших деток не только актерскому мастерству и сценической речи, но еще и формируете их как личность и учите, как быть в личности. Мы хотим вам пожелать здоровечка, сил, терпения, гармонии, весеннего настроения, да, вдохновения. И, несомненно, будут новые спектакли, которые нас будут радовать. Низкий вам поклон. Спасибо, Олег Александрович. Спасибо большое. А сейчас мы хотели, вернее, ваши родители придумали еще такую штуку. Каждый из вас сегодня занял первое место, стал чемпионом, потому что он сыграл свою самую лучшую на сегодняшний день роль в том спектакле, который у нас сегодня был. Каждый из вас старался, каждый из вас работал, и за все эти ваши труды и старания сегодня вы выиграли и заняли первое место в актерской работе, наверное, вот так скажем. Самая лучшая красавка Катя, да, артистка, чемпионка София Смирнова, лучшая учительница, чемпионка Ксения Константиновна, лучшая певица, чемпионка Лена Иванова, лучшая защитница от снега, чемпионка Мария, лучшая экологическая защитница елок, чемпионка Лена Иванова, которая умудрилась получить двойку. Чемпионка Алина Севак, которая наконец-то за 2 месяца выучила разницу между словами троица и троица. Чемпион Владик за то, что спас птичку. Чемпион Богдан Урсу за то, что прыгал лучше всех через кубики. Да. Чемпион Данила, который может себе изменить фамилию с сегодняшнего дня. Чемпион Степан, который на самом деле знает, Будет пихать булку в рот. что такое быть папой в школе. Чемпион Тима за лучшего дядю Мишу, за лучшее исполнение. Чемпион Роман За сестру просто. За лучшее новогоднее исполнение. Чемпионка Валерия Тамулеску за промокашку. Чемпионка Настя Терещенко за то, что умеет подсказывать неправильно. Чемпионка Ариша за то, что точно знает, Как пришивать пуговицу. с этой стороны еще есть. Чемпионка Ульяна, потому что самая строгая учительница, которая спросила, кто же вы все-таки такие, была Ульяна. Чемпионка Настя за брата своего старшего Рому обязательно. Чемпионка Катя, которая все волновалась и говорила, что